Всем привет! Сегодня модель Як-Тигра германской самоходной артиллерийской установки периода Второй мировой войны. Як-Тигр стал венцом развития класса истребителей танков гитлеровской Германии. По германской ведомственной системе обозначения военной техники САУ относился к типу противотанковых. Як-Тигр был разработан в 1942-1944 год на базе Королевского Тигра. И серийно производился с 1944 по 1945 год. Однако из-за перебоя с поставками материалов, нехватки топлива, бомбардировок производственных мощностей было выпущено очень небольшое количество, по разным данным от 74 до 88 САУ данного типа. Из-за их малочисленности и ненадежности существенного влияния на исход боевых действий они оказать не могли. Экипаж САУ состоял из 6 человек: механика-водителя, стрелка-радиста, наводчика, командира и 2 заряжающих. Корпус практически полностью был заимствован от Королевского Тигра, но был немного удлинен по причине больших размеров рубки. Верхний лобовой лист корпуса представлял собой толщину 150 мм, наклоненную под углом 40 градусов. Нижний 120 мм с тем же углом наклона. Толщина бортов была существенно ниже, около 80 мм. Вместо вращающейся башни была применена неподвижная рубка. Лобовой лист толщиной 250 мм с углом наклона в 15 градусов практически представлял собой неприступную, непробиваемую защиту для всех типов САУ, а также танков союзников. Из-за огромной массы орудия была применена уникальная схема его монтажа. Орудие крепилось не к лобовому листу, а на специальном механизме устанавливался внутри рубки, на полу. И рубка строилась как бы вокруг орудия. Пушка оснащалась конической маской типа свиная голова. Особенностью самоходки является орудие калибра 128 мм. Как и в случае с Тигром, разработчики орудия обратились к зенитным орудиям, только ставки при этом подняли. Было взято зенитное орудие ФЛАГ-40 калибром 128 мм и преобразовано в противотанковое орудие ПАК-44Л/55 с длиной ствола 55 калибров. Из-за огромной отдачи орудия использование САУ производилось в основном, стрельба из САУ производилась с остановки. Боекомплект САУ состоял из 38-40 бронебойных и фугасных выстрелов с раздельным заряжанием. 28-килограммовый снаряд пробивал лобовую броню всех танков союзников и не терял своей актуальности вплоть до 1948 года. Первым танком, который выдержал обстрел из нее, стал ИС-7. Впервые Як-Тигры были применены на Западном фронте весной 1945 года. Они уверенно поражали американские Шерманы с расстояния в 2500-3000 метров. Большие габариты САУ не позволяли ее качественно маскировать, что облегчало работу вражеской авиации. Слабый двигатель и неподходящие трансмиссии делали САУ очень медленной машиной. Противники за счет более высокой подвижности могли обойти самоходку и нанести фланговый удар. В идеальных условиях Як-Тигр мог показать себя с лучшей стороны. Превосходная 10-кратная оптика и отменное орудие позволяли поражать любые бронированные цели на расстояниях до 3 километров.
В целом, Як-Тигр в противотанковых возможностях происходил все серийные танки из САУ как антигитлеровской коалиции, так и нацистской Германии. Вместе с тем, самоходка обладала и недостатками. Слабый двигатель, высокая масса. Из-за высокой массы проблемы с ходовой, что приводило к поломкам. По словам известного немецкого танкиста Отто Кариуса, главной проблемой этой машины считал низкую степень подготовки экипажа, что и привело в итоге к значительным боевым и небоевым потерям. В комплект сборной модели входит еще один ствол, вероятно, как в игре, длиной 66 калибров. Так что можно либо один применить, либо второй. Для сравнения также несколько моделей техники. Русские танки, также некоторые сам собрал. Вот Тигр-2, на базе которого создан Як-Тигр.